одном дворе уже который год жил одноглазый безухий кот. К тому же у него был сломан хвост и лапа от бедра наперекос. Ходил, как бы подпрыгивая, кот, и кличка у него была урод. Всем детям, что играли во дворе, кота касаться строгий был запрет. Со всех сторон тот кот гонимым был, но он, казалось, всех и вся любил. И кто его камнями отгонял, об ноги тех он терся и мурчал. А дворничиха хоть была в летах, порой лила из шланга на кота. И тот смиренно под струею мог удрать, как будто было невдомек. Особенно тот кот детей любил, стремглав бежал к ним, радостно вопил. И на руки его кто если брал, он блузку или пуговку сосал. Однажды кот нарвался на собак, увидела одна девчушка, как два страшных пса его терзали враз, под режущую слух команду фас. Бесстрашно подбежав, девчушка та схватила полумертвого кота. Он задыхался, он едва дышал, и морду след слезы пересекал. Она бегом несла его домой, ведь он еще почти что был живой. А кот пытался в этот миг мурчать и даже ее пуговку сосать. Девчушки на руках, глаз золотой смотрел на облака, и долго у подъезда своего она сидела, глядя на него. И сострадание вмиг открыло ей и сделало девчушку ту добрей, что за уродством даже у котов бывает беспредельная любовь.